Кашель, одышка, выделение из дыхательной пути и слабость. Симптомы острого бронхита. Если не лечить вовремя, инфекция может перейти в осложненную форму, потребует госпитализации. Kind 24/7 приезжает на дом, осмотрит пациента, измерит температуру, давление и сатурацию. При необходимости назначит антибиотики и проводит ингаляцию на дому. Мы также даем советы по профилактике и восстановлению дыхательной функции.